Так, друзья, всем привет, еду на 210-м Мурзин своем. И вот такой вот у меня свист, не знаю, будет слышно. Сейчас постараюсь все заглушить максимально, чтобы мне печка не тончила. Такой он еле слышно и подвывает, подсвистывает. И причем не на всех скоростях вот. Да? Независимо от передач, независимо от сцепления, нейтралки, то есть он постоянный. То есть это какой-то подшипник, причем подвесной, во многих случаях также пищит. Подвесной я менял месяц назад на СКФ, но все равно я подумал, а мало ли, какую-нибудь там подделку попался, и поменял его на НСК подшипник вот прям вчера буквально. И вообще ничего не изменилось, поэтому это не подвесной 100%. Подозрения, значит, у меня какие? Вот слышно? А когда останавливаешься, такой звук. Тю-тю-тю. На спад, как будто там несколько скоростей у этого свистка. Вот разгоняешь, потом пропадает. Вот, все, пропал. Вот, чуть-чуть там, вот сейчас пропал. Потом он где-то на 70, вот опять появляется. То есть, подозрение, у меня кажется, что где-то в передней части, вот, пеняю либо на ступичный подшипник какой-то, потому что один шуршал у меня, да, либо подшипник выходного вала с коробки. Здесь механика у меня, шестиступка. Есть там подшипнички на выходном вале перед карданом. Вот, тоже бывает. Либо, возможно, с моста вот этот свист может распространяться по кардану. Ну, по металлу хорошо звук передается, и он может так рассеиваться. И кажется, что как будто в передней части или в середине где-то в районе подвесного. А на самом деле может мост. Поэтому, как вариант, надо поднять на подъемник на скорости, ну, включить скорость, раскрутить колеса, послушать все крутящие, ну, возможные элементы, там, кардан, мост. Вот я останавливаюсь. Прям слышно. Ну, крутится что, да. Вот, я надеюсь, что, блин, не знаю, может, ступичный подшипник. Ну, блин. Короче, самому интересно. Вот самый вот гемор вот это вот искать. То есть непонятно, блин. Можно, блин, перелопатить полмашины и в итоге не найти. Потому что я читал, многие коробки меняют, блин, не помогает. Подвесные меняют, не помогает. Даже на автомате у некоторых такой писк есть. То есть, ну, будем искать. Мне сейчас интересно. Он меня как бы не сильно напрягает, но бывает, когда ездишь долго, как бы пофигу. А потом думаешь, блин, надо заняться. Начинаешь искать, как бы уже когда привыкаешь к машине, к тишине, к каждому звуку начинаешь прислушиваться. Вот, так что будем искать, пока сам не знаю, что за хрень. Пишите, у кого был опыт такой.